я связываю даже это не с тем, что он исчез, я связываю это непосредственно с Евромайданом. Когда все поняли, что некому поддерживать Януковича, то он сам исчез. Вот и точно так же это увидели и судьи, и увидели прокуроры. Поэтому дальше держать Лаврова, при том, что дела как такого нет, не было никакой необходимости. Ну, давайте я дополню по этому поводу. Я не совсем связываю результат с тем, что делается в стране. Я связываю время, в которое это произошло, и скорость по этому делу. Потому что то, что такое бы решение было по делу, это было бы независимо от того, что делается, а или не делается. Потому что еще год назад апелляционный суд уже отменял решение суда первой инстанции и признал его незаконным. Я так думаю, что и в этот раз результат был, был такой же, поскольку было видно уже в апелляционном суде, что, скорее всего, решение суда первой инстанции будет отменено до того, как начались эти события на Майдане. Это понимала и прокуратура тоже, и поэтому, понимая, что прокуратура ничего не может сделать, последние два месяца мы занимались как защитники только тем, что мы пытались сделать хоть что-то, чтобы заседание состоялось. Потому что прокуратура, понимая, что сейчас будет отмена приговора суда первой инстанции в всячески срывала заседание. Под любыми предлогами. Они заявляли свидетелей, допросить в апелляционном суде. Этих свидетелей не являлись, не приводили. Просили на них объявить приводы в апелляционном суде, что в принципе в апелляционном суде не делается. Проверяется законность приговора. Там не исследуется доказательства, которые были исследованы в суде первой инстанции. Потом они уходили на больничные, потом у нас не ездил конвой, потом у нас еще что-то было. То есть мы занимались только тем, что хотели хоть как-то провести дебаты. То есть нам, когда мы дошли до дебатов, прокуратура понимала, что они получат решение, она просто не давали провести дебаты. И поэтому э, то, что произошло в стране, просто ускорило этот процесс. Что наконец-то дебаты мы провели, мы их не могли провести два месяца, и Лаврова выпустили. Этот бы результат был все равно. Просто сколько он бы по времени еще тянулся, он и так тянулся очень плохо по времени. тут, тут вопрос. Я думаю, что пытались бы предпринимать попытки еще и вот